Аби оцінити загальний стан здоров'я дитини і вчасно діагностувати можливі захворювання, необхідно регулярно спостерігатися у дитячого хірурга. Особливо актуально це в грудничковому віці, коли йде активне формування всіх систем дитячого організму. На сьогоднішній день дядське населення, точніше батьки, звертаються з такими патологіями, як доброкачественне образування кожу, тобто це гемангіоми. Очень часто и вообще родители обращают внимание, это в возрасте до года. Иногда эти образования могут быть и в первый месяц жизни. Вот, они, некоторые имеют тенденцию увеличиваться, некоторые уменьшаются, могут они изъязвляться. То есть, до года в основном вот, новообразование кожи, вот, которое мы наблюдаем, либо решаем вопрос об оперативном лечении. Оперативное лечение. Таких в основному проводиться в стаціонарі зв'язку з віком. Профілактичний огляд у дитячого хірурга необхідно проходити в 1, 3 та 12 місяців. Надалі профілактичний огляд повинен проводитися не рідше одного разу на рік. Це необхідно, аби своєчасно виявити такі відхилення, як попкова і пахова грижі та дисплазія та застигнових суглобів. Упочна грижа до року просто наблюдається хірурга. назначаются определенные консервативные методы лечения по уходу, массаж ЛФК. И после года обратно же смотрится. Если дефект не убирается, то ребенок оперируется планово в возрасте после 5 лет. Также обращаются и с грыжами, грыжами паховыми. Грыжа, паховые грыжи на сегодняшний момент по новым протоколам оперируются сразу же после выявления. То есть, потому что считается, что у детей грыжа это как пороховая бочка. Вот. Раньше наблюдали до трех лет, но могут быть и частые ущемления, то есть и у детей на фоне там, повышенного газообразования, то есть могут выходить э, содержимым грыжи и петли кишечника, могут ущемляться. Ну, таких вот прям, прям летальных исходов мало, они были, но это все обратно же зависит от родителей, то есть которые наблюдают за этим ребенком, нет. Ну и также воспалительные заболевания кожи подкожной клетчатки, новообразования кожи, такие как пигментные невусы, папилломатозные невусы, то есть контагиозные моллюски часто обращаются, также атеромы, нагноившиеся атеромы. Очень сейчас большой процент сейчас в период осенне-весенний, когда простуды, очень много детей с лимфоденитом. Вот. Ну, при своевременном обращении, лечении основного заболевания лимфодениты уходят консервативно в 90% случаев. При запущенных случаях, конечно, не всегда получается консервативных вытащить, и тогда тоже это лечится оперативно, обратно же в стационаре под общим обезболиванием. То, что амбулаторно, то, пожалуйста, мы все сделаем, обратно же зависит то есть, от возраста ребенка. Консультация дитячого хирурга необходима, якщо у дитини боли у животі, блювота, почервоніння, припухлість або порушення функцій у будь-якій області тіла. Про наявність яких захворювань можуть говорити дані симптоми, пояснює специалист. Родители должны обращать внимание вот у детей до года то есть на наличие каких-нибудь образований, красных пятнышек, то есть родинок. Если родители не уверены, они могут всегда подойти проконсультироваться, что это такое, что с ним делать или стоит с ним делать что-нибудь вообще. Также нужно обращать внимание то есть, на оправление ребенка, также на питание его, активный он или нет, на сон, на беспокойство. Если беспокойство, то какое? Во время питания, то есть что-то ему. Также смотреть, срыгивает ребенок или не срыгивает, как срыгивает часто. Вот, вот эти вот все нюансы, то есть нужно за ребенком следить круглосуточно, так сказать. Жизнь для вас закончилась, ви живете для ребенка. Пацієнти доктора Віталія Браженка різні: від народження до 18 років. Малюки ще зовсім не вміють розмовляти, а підлітки навпаки. З ними все по дорослому. За час своєї роботи з дітворою лікар навчився знаходити контакт з будь-яким навіть найкапризнішим пацієнтом, адже всі вони, незважаючи на вік вже особистості зі своїми особливостями характера. Важливо зазначити, що завдяки попередньому запису в медико-діагностичному центрі АРС немає. Черг, а головне, весь обсяг необхідних обстежень можна пройти тут же відразу після огляду хірурга. Отже, якщо ваша дитина потребує допомоги висококласного спеціаліста, запишіться на прийом до лікаря за телефоном 296 36.